Салют, ребят. Значит, сегодня я пытаюсь победить на своем автомобиле стук стабилизатора. Значит, втулочки прошли у меня что-то совсем мало в этот раз. И начали изнашиваться и скрипеть. Видите, прям кусками выдирает. Выдирает из-за того, что вот эта поверхность уже, видите, как насколько корродировала. Сначала думал, может поменять втулки, но потом решил, что... Точнее, не решил, а увидел, что стаб начал потеть вот в этой части у меня. Видите, он уже мокрый, поэтому буду менять весь стаб с горя. И сейчас попробую. Вот такие вот резиночки есть, оригинальные, лендроверовские. Подложу и зажму. Посмотрим, насколько станет лучше и лучше станет ли вообще. Всем добра.